Bonjour, bonjour. Добрый день, дорогие друзья. Снова помощь из святилища. Это я, ваш брат Приск из Монреаля. И в прошлый раз я начал тему интересную с таким названием «Нету у меня никого». Да? Интересное название «Нет у меня никого». И я делился тем, что Бог положил в мое сердце тогда, и я обещал, что сегодня будет вторую часть, то есть завершение. Но когда я еще готовился к этой теме, я вам честно говорю, просто Бог столько открывает в этих стихах. Поэтому я думаю, что это будет цикл, определенный цикл на эту тему. И я верю, убежден, что по окончанию мы будем сильно благословены. Аллилуйя! Слава Богу! Основное место Писания – это Евангелие от Иоанна, 5 глава. Это история по поводу исцеления при купальне в Вифезде. Исцеление при купальне в Вифезде. И это история, которая так или иначе нам с вами она известна. Был там человек, который лежал 38 лет. И в этой купальне приходил ангел время от времени, он возмущал воду. И тот, кто первый попадал в эту воду, он и получал исцеление. И в прошлый раз я обратил внимание на то, что этот человек, который находился там 38 лет, повторяю, он был в проблемах 38 лет. Он был среди толпы. Там было много людей. Однако я показывал на его одиночество. Потому что он говорил, нету у меня никого. У меня никого нет. Кто мог бы помочь мне? То есть он делал какие-то шаги, он предпринимал какие-то шаги. Он говорит, когда я только прихожу туда, кто-то уже опередил меня. Вот такая ситуация была. То есть он был окружен людьми. Я говорил в прошлый раз, что можно находиться там, где толпа людей, и быть одиноким. Можно быть социально, там просто масса людей, в церкви, в служении, в обществе, я не знаю что. Но, послушай, ты можешь находиться там, но продолжать быть одиноким человеком. Продолжать быть, иметь одиночество внутри своего сердца. И когда ты возвращаешься домой, и ты смотришь в зеркало, ты думаешь, Боже, какой я одинок. Хотя только ты был среди толпы. Да, такие вещи бывают. Но здесь, сегодня, я хочу показать что-то другое, то, что Бог мне открыл. Я не буду говорить о том, именно о самом исцелении, как такового сегодня. Время есть, мы к этому придем. Но я просто хочу показать то, что Бог мне открыл. И открыл мне это Бог именно сегодня. Когда я еще завершал свою подготовку, чтобы сегодня выйти говорить об исцелении, но Бог на что-то другое обратил внимание. Итак, написано, 5 глава, 2 стих, Евангелие от Иоанна. Есть в Иерусалиме у овечьих ворот купальня, называемая по-еврейски Вифезда. То есть дом милосердия, который имел там 5 крытых ходов. В них лежало великое множество больных, слепых, хромых и сохших, ожидающих движения воды. Ибо ангел Господень по временам сходил в купальню и возмущал воду. И кто первый входил в нее, по возмущению воды, тот выздоравливал, какую бы ни был одержим. То есть, какой бы ни был болезнью одержим, он получил исцеление. И 5 стих, где было сегодня сильное внимание мое, где Бог показал мне сильное внимание. Тут был человек, находившийся в болезни 38 лет. Ты можешь сказать, что тут такого, брат? И так прочитал, да. Смотрите внимательно. Написано, что там было лежало великое множество больных, хромых, и сохших, и так далее, слепых. То есть разного рода болезни. И
teatamsikie napisana. Gente, prasti slava no kateri prosto za tronul sina maioser Sivonia. Tout brûle chez la vieille. Alléluia. Tout brûle chez la vieille. Tout brûle chez la vieille. Повторяю. Прости слова. Тут был человек. Нету ничто, который не обращает, не привлекает внимание Бога, как человек. Потому что Библия говорит, что человек – это его творение. Человек – это венец, это вершина, то, что он смог сделать, то, что он сотворил. И посмотрим с вами, что об этом написано в Псалмах. Псалом 8, стих 4. Давид пишет: «Когда взираю я на небесах твоих, дело рук перстов на луну и звезды, которые ты поставил». То есть Давид описывает красоту внешнюю, когда я взираю на луну, на звезды, на то, что окружает меня, на пространство, на природу, на цветов, на радугу, на все это. Когда я взираю на эту красоту, на все это, то на самом деле я смотрю, какая красота, что есть человек? Перст из перстов, глина, что есть человек? И он сам спрашивается, что есть человек, что ты помнишь его? И сын человеческий, что ты посещаешь его. Что есть человек, что ты помнишь его? Послушай, брат, сестра, послушай, дорогой друг, Иисус вспомнил о человеке. Аллилуйя. Иисус вспомнил о человеке. Бог любит человека. Бог любит людей. Бог не смотрит на человека, как на эту массу больных и так далее. Нет. Написано, что было великое множество больных хромых. Но послушай, Бог работает с человеком. Не просто, что масса есть. Послушай, Бог работает с человеком. И Бог увидел, что был человек, который нуждался. Бог увидел, что был человек, который нуждался. И я хочу вернуться к названию этого места. Вифезда, что означает дом милосердия. Вифезда, что означает дом милосердия. Бог по своей великой милости через Иисуса, Он пришел, Он явился нам. Бог показал свою любовь тем, что Он отправил нам Иисуса. То есть Бог воплотился. Иисус пришел к нам. И Иисус пришел. Он поднялся в Иерусалим. Но Он не пошел не там только, где был праздник. Он пришел, где были люди, которые имели нужду. Иисус, Бог знает о твоей нужде. Дорогой брат, дорогая сестра, ты человек, я человек. Если ты человек, то знай одно: Бог знает о твоей нужде, Бог знает о тебе. Дом милосердия. Иисус пришел, Бог оказал свою милость. Он исцелил этого человека. Конечно, многие могут спрашивать, и очень часто люди говорят: а почему много людей и больных, почему Бог того не исцелил? Я тебе дам ответ сегодня, чтобы ты просто знал об этом. Я тебе дам ответ, почему тот исцелился, тот не исцелился. Ответ очень прост: я не знаю. Тут лежало множество больных и хромых. Но однако Иисус подошел к этому. Почему? Я не знаю. Но я знаю одно: Бог исцеляет всех. Дом милосердия. Только подумайте над этим названием. Дом милосердия. И в этом доме милосердия Бог настолько Он любил людей, что Он даже послал ангел. Ангел приходил и возмущал воду. И кто первый заходил, это была просто милость. И Бог решил сам прийти. Он вошел туда, и Он увидел человека.
Бог показал свою любовь. Бог показал, что Он на самом деле любит человека, за который Давид спрашивает, ну что он есть такой, ну что в нем такого привлекательного, ну что в человека привлекательного, который тебя постоянно привлекает. Нет, Давид, ты никогда не поймешь, потому что ты не Бог. Но я люблю человека, и я люблю этого человека. Бог любит тебя, дорогой брат. Бог любит тебя, дорогая сестра. Какая бы ни была ситуация, какая бы ни была проблема, знай одно, Бог любит тебя. Но я хочу подчеркнуть, что одно сегодня, которое тебя просто, возможно, ты не замечал это, возможно, замечал. Послушайте, мы находимся в доме милосердия. О, слава тебе, Господь. Мы находимся в доме милосердия. И все мы ожидаем милость или же милосердие только от Господа. Мы ожидаем проявления любви только от Господа. Извините, этот больной, он находился в доме милосердия. Он находился в доме милосердия. Послушайте, как в наши дни не хватает именно это милосердие друг по отношению к другу. Это любовь друг по отношению к другу. Мы готовы ожидать любовь от Бога. Да, но мы в то же самое время не готовы проявлять эту любовь по отношению к тому, кто рядом с нами. Этот человек, он находится среди людей. И написано, он говорит, что у меня никого нету. Знаете, в чем вопрос? Потому что отсутствует любовь. Что есть любовь? Любовь – это Бог. Поэтому я бы сказал, кто есть любовь? Но эта любовь, она проявляется, это то, что мы видим. Любовь не ищет своего, говорится. Интересно. Давайте мы рассуждаем. Если это дом милосердия, дом любви, мы нигде не видим, чтобы кто-то, возможно, сказал бы, этот человек 38 лет тут уже лежит. Наверное, все уже знали его. Он там был как старейшин, наверное, самый старейшин, наверное, там, из всех. Приходили, он там уже давно. Это кто там такой? Это тут самый главный. Он тут давно, он всех историй тут знает. Он знает историю всех, кто когда исцелил, когда кто исцелился. Ты можешь быть где-то тоже. Ты все знаешь во всех. Кто исцелился, кто-то, но у тебя никогда не... То есть, ты как только слышишь, того благословили, то сделано, но у тебя ничего с тобой не происходит. Послушай, я хочу сегодня, через это слово, чтобы ты и я, мы обратили внимание не только на то, что мы находимся в ожидании любви Божьей каждый день. Он любит нас, но мы хотим еще больше и больше. Нет, мы находимся в доме милосердия, где каждый из нас имеет потенциал проявить любовь каким-то образом. Где каждый, ты и я, ты, дорогой брат, я, моя сестра, мой друг, каждый мы можем проявлять любовь. Мы нигде не видим там, чтобы кто-то взял его, сказал, окей, ты здесь уже очень давно, давай мы возьмем тебя. Этот раз давайте, ребята, мы договоримся, он тут давно уже все, давайте его пустим. Нет, каждый ищет своего там, каждый искал своего. Любовь, мы иногда, да, мы проявляем любовь. Иногда любовь заключается в том, чтобы кому-то помочь, у тебя что-то есть, но помоги другому. Послужи ему чем, что ты умеешь. Послужи тем, что ты владеешь. Послужи чем-то, который этот человек, он будет благословен, он благодарит Бога за тебя. И он благодарит также тебя, конечно. Любовь – это когда мы оказываем какую-то помощь, конкретное действие. Любовь – это когда мы говорим, нет, я как бы думал, что я прав, но нет, хорошо, ты прав, пожалуйста, ты прав. Любовь – это когда я пропускаю, пожалуйста, ты иди вперед, иди впереди. Это любовь. И любовь, другую грань я тебе открою сильно. Это также согласиться с тем, что кто-то имеет то, что ты не имеешь. И при этом не завидовать.
Dom miłosierdzie, gdzie mu nie widzieli miłosierdzie. Dom любви, gdzie mu nie widzieli любовь между людьми. Дорогая церковь, церковь Божья, церковь Иисуса Христа. Мы ждем, чтобы Бог проявлял через нас, чтобы любовь Божья известна нас каждый день, чтобы просто мы хотели, чтобы Боже, Твоя любовь окружает меня. Мы говорим, что Бог любит нас. Да. Мы в этом доме милости, мы в этом доме милосердия, где Бог проявляет свое милосердие, где Он приходит к каждому из нас, Он говорит, где твоя нужда, я исцеляю тебя. Где Бог приходит, Он говорит, я исцеляю тебя. Бог приходит, Он говорит, я поднимаю тебя. Где Бог приходит, Он говорит, я благословляю тебя. Где Иисус подходит к каждому из нас индивидуально, и Он исцеляет, освобождает, прощает, поднимает, укрепляет. И мы все смотрим, где Иисус. Послушайте, если это дом милосердия, то давайте научимся оказывать милость, оказывать любовь друг к другу. Ибо мы с тобой находимся уже в дом милосердия. Мы находимся с тобой в дом милости. Да, у тебя есть нужда, но твой брат тоже имеет какую-то нужду. Твоя сестра тоже имеет какую-то нужду. Послушай, будь каналом, через который Бог может восполнить нужду твоего брата, твоей сестры. Благослови его, помоги ему, послужи ему. Нет, мы индивидуалисты. Мы хотим, чтобы нам было. Мы хотим, чтобы все нам именно было. Дорогой брат, дорогая сестра, я сегодня хотел именно об этом говорить. Это то, что мне Бог просто показал сегодня, когда я еще просто заканчивал свою подготовку. Дом милосердия, дом любви. Дом милости, но каждый не обращает внимания на своего ближнего, хотя находится в этом доме милосердия. Святые, в Евангелии от Иоанна написано об этом. Простые слова. В Иоанна 13, я этими стихами буду заканчивать. Иоанна 13, 34, 35. Заповедь новую даю вам. Да любите друг друга. Как я возлюбил вас, так и вы да любите друг друга. Потому узнают все, что вы мои ученики, если будете иметь любовь между собой. Итак, святые, узнают, когда мы будем иметь любовь между нами, между собой. Поэтому на сегодня я завершаю здесь. Но я вам говорю, этот цикл, то, что мне Бог открывает в этих стихах, это потрясающе. Не пропусти в следующий раз. Пожалуйста, ты благословлен. Благослови также кого-то другого. Поделись этим посланием, чтобы мы понимали одно, чтобы мы знали, мы призваны проявлять любовь. Мы находимся в этой везде. Потому что каждый из нас, какой бы ты ни был хороший, какой бы у тебя было все классно, послушай, каждый из нас, мы находимся в везде. Потому что так или иначе у тебя есть какая-то нужда, которая еще не восполнена. И ты тоже ждешь. И ты тоже ждешь. Но послушай, в это время, пока ты ждешь, ты в дом милосердия, ты в дом милости, ты в везде. Пожалуйста, окажи милость кому-то другому. Помоги кому-то одному. Благослови его. Помолись за него. Помоги ему конкретно. Послужи ему. Пусть Бог благословит тебя. Пусть Бог благословит меня. Я помолюсь за тебя. Господь, во имя Иисуса Христа, я благословляю твой народ. Я молюсь, Господи, я прошу тебя, чтобы на самом деле это слово, которое ты открыл мне сегодня, чтобы церковь, чтобы тело Христа, чтобы друзья, которые смотрят эту передачу, чтобы мы поняли одно. Каждый из нас, мы находимся в везде. Каждый. И в ожидании того, что Бог придет ко мне, я могу кому-то послужить. Тем самым я буду поступать в соответствии с тем домом, где я нахожусь, с тем местом, где я нахожусь, в Ефезе. Церковь – это особое послание к тебе.
это особенное послание для тебя. Если мы хотим, как здесь написано, чтобы прославляли Отца, чтобы знали, что мы ученики Иисуса Христа, пусть любовь Божия будет между нами. Это была помощь из святилища. Не забудь написать какой-то комментарий. Если ты благословлен, пожалуйста, не стесняйся, напиши. Это бюджет. Если есть какая-то корректировка, ты хочешь внести твое мнение, пожалуйста, напиши. Пусть будет согласно тому, что я учил, не просто разные темы, и мы будем просто, я буду отвечу, как я понимаю. Пусть мы друг друга дополняем, пусть любовь Божья будет между нами. Иисус все еще на троне. Делись этим посланием. Пусть Бог благословит тебя. Встречаемся в следующий раз с миром Божьим.